Жил в нашем поселке старик один, по прозвищу Коко-Ваня. Семьи у него не было, вот он и придумал взять себе какую-нибудь сиротку. Это ты, небось, Григорьева, подаренка? Я. Подаренушка, пойдешь ко мне жить, а? Деда, а как ты узнал, что меня Даренкой зовут? Да так. Само вышло. Не думал, не гадал. Вот, нечаянно попал. Пойду. Только ты кошку Муренку тоже возьми. Про это что и говорить. Такую звонкую кошку не взять. Да все равно, как самому дураком остаться. А ты кто, дед? Я? Да вроде охотника. Летом пески промываю, золото добываю, а зимой за одним козликом бегаю. Да все увидеть не могу. За таким? За таким. Чудная. Да не за таким, а за лесным козликом гоняюсь. Вольно уж охота посмотреть, в котором месте он правой передней ножкой топнет. А тебе на что это? А вот придем домой, так все и расскажу. Тот козел особенный. У него на правой ноге серебряное копытце. В каком месте топнет этим копытцем, там и появится дорогой камень. Деда, а он душной? Да какой же он душной, лесной козел. Он лесом пахнет. Деда, а рожки у него есть? Рожки-то у него отменные. У простых козлов на две веточки, а у него 5 веточек. На тебе, моя хорошая молочка, моя муреночка. Балалайка, я спою, а ты мне подыграй-ка. Про уральские края, да про сторонку, да про девочку одну, да подаренку. Ну как, ничего? А? Что за добрая душа та девчонка, и собою хороша подаренка. Дарит людям красоту и дарит ласку, дарит светлую мечту и дарит сказку. О, какую песенку Коко-Ваня удумал.
тили ти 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 балалайка. Да про что же я пою, ну, угадай-ка. Про уральские края, да про сторонку. Да про девочку одну, да про Дарёнку. Дедушка! Дедушка! Возьми меня, деда, с собой. Может, серебряный копытце близко подойдет. Я и погляжу. Да что ты? Что ты? Шучное дело зимой по лесу маленькой девчонке ходить. На лыжах ведь надо, а ты, Анна, и не умеешь. Угрузишь, небось, снегу-то. Возьми меня, деда. На лыжах-то я маленько умею. Эх-ка ты. Да ладно, возьму. Только чур, в лесу не реветь и домой до времени тоже не проситься. Гляди. Я мигом, деда. Мы, Муренка, с дедом в лес пойдем, а ты дома сиди, мышей лови. Как увидим серебряные копытца, так и воротимся. Я тебе тогда все-все расскажу. Хотел бы по дальним ножкам,
Может, и стрелка серебряная купится. А вот беда, только ты тут забоишься, поди одна остаться. Чего бояться? Избушка у нас крепкая, волкам не добиться. И Муренка со мной. Окаянной.
над уральской сторонкой сказка песенка летит. А девчонка-подаренка слышит цоканье копыт. Подбирает ключик звонкий, это музыка к словам. И девчонка-подаренка сказку-песню дарит вам. Добрый козлик ходит в сказку и копытцем озим бьет. Подаренка дарит ласку тем, кто этой ласки ждет. Из-под легкого копытца в небо камешки летят. И копытца серебрится, искры золотом горят. Каждый камешек бесценный, ясной звездочкой горит, превращаясь постепенно в драгоценный хризолит. Из-под легкого копытца в небо камешки летят. И копытца серебрится, искры золотом горят. Только поутру большой снег выпал. Все камни и засыпало. Перегребали потом снег-то. Да ничего и не нашли. Больше так серебряные копытца никто и не видел. А по ложкам, где он скакал, люди камешки находить стали. Зелененькие, большие, хризолитами называются.